У нас есть сейчас на прямом связке футболист, который забыл мяч у рота Киевского «Динамо», это Марко Девич. Марко, ну, э, в принципе, наверное, можно вас поздравить с забитым голом, но я думаю, что лучше для вас было бы, если бы «Металлист» сегодня выиграл. Почему не выиграли? Вот чего не хватило? У нас тут в студии говорят о том, что сейчас «Металлисту» где-то не хватает, возможно, какой-то такой, знаете, тактической выдумки. То есть, э, в принципе, киевляне вас накрыли, и вам было уже тяжело создавать моменты возле ворот соперников. Добрый вечер, ну что могу сказать, Динамо сегодня выиграло, считаю, что где-то в какой-то мере мы не заслужили это поражение, я их все равно поздравляю, почему мы не успели выиграть, не знаю, два, два быстрых, по-моему, по два быстрых гола, как-то нас, как-то не знаю, может быть, Ребята в первом тайме такое впечатление, что не поверили, что можем, что можем выиграть или сделать хороший результат. А все уже в перерыве, как-то ребята поговорили между собой, как-то на второй тайм вышли получше и получше играли, но успели забить второй и третий мяч. Хотя бы попробовать не проиграть сегодня. Так что не знаю, могу только поздравить Динамо и ничего не надо отпускать руки, надо дальше продолжать играть и попробовать в следующих играх выигрывать. Что сказал Маркевич в перерыве? Он сказал, что ну такое Динамо надо обыгрывать. А знаете как, какое динамо было? Это не знаю. Не смотрели, не смотрели больше какое динамо, но больше на нашу игру смотрели. Не начали мы хорошо сегодня эту игру. В перерыве, ну что, сделал, сделал тренер сделал замену, больше акцент дал на атаку и это как бы дал результат втором тайме, но недостаточный для этого, чтобы мы чтобы мы проиграли. Динамо, какое Динамо бы не было, в любой момент оно, скажем так, это киевское Динамо, каким бы оно не было. Но я считаю, что на сегодняшний день металлист спокойно может играть с грандами украинского футбола на равных и, даже обыгрывать. Как вы считаете, вот есть шансы у металлиста, в принципе, еще побороться за чемпионство? Па знаете как, говорить, что сейчас про чемпионство, еще есть 14 туров, не, не знаю. Будем играть, каждую игру по-любому будем играть на победу, потому что уже Металлист, Металлист это команда, которая без... Которые уже каждую игру играют на 3 очка. А там, если получится, посмотрим, есть у нас еще игра со Шахтером дома и еще в многих тяжелых играх. И шахтеры и Динамо будут между собой играть. И, так что у нас надежда всегда есть. И будем бороться только за высоких места. Сто, третьим, третьим местом успокоиться точно не будем. Марко, мы вам желаем успехов, желаем всего самого лучшего, чтобы все-таки металлист ну, нашел свою игру дальше, чтобы эта игра не сильно повлияла и она радовала украинских болельщиков. Всего самого лучшего.